Что снимаешь? Ты не беги, мы опоздаем. Потому что Таллин был. Деньги в течение 5 рабочих дней. Она так кашлянчик говорит. Люблю граб. Не буду, я здесь покушаю. Отойди. Люблю такие. Ну что он каркает-то? Просто говори, что никогда не услышишь. Представляю себе, что нужно посмотреть. Ты знаешь твои... У кого это? Как будто сыроват. Сыроватый как будто. Там вот твоя картошка забыл. Так, сейчас я материться не надо, зачем ты говоришь? Ложку нехорошую. Никогда не матерись, пап, шутит. Она говорит, отпусти меня. Вот смотри, что за пара